где вон две и вон одна. Вот это с этого дома. Прикинь, как вот это все ужас какой-то. Ну да, это потому что люди не пострадали. Людей нет, я не знаю. Нету? Обычно тут люди идут. Жигуль такой на тротуар поставил. Надо же было дышать. И вроде бы дерево, да, стоит, должно бы защитить было бы, да? Нифига.